Теплое лиссабонское утро, когда золотистое солнце обнимает улочки с традиционной португальской мозаикой, кафе наполняются сладким ароматом только что испеченных паштел де нато. Среди оживленных разговоров и звона ложечек о чашке с кофе вдруг раздается чихание. «Сантинью», — отвечает седовласая женщина, улыбаясь глазами, видевшими много зим. Это «сантинью», что буквально означает «маленький святой», древняя португальская традиция. Когда кто-то чихает, португальцы произносят это слово как доброе пожелание здоровья и защиты от болезней. Это похоже на наше «будь здоров», но с более глубоким религиозным подтекстом. Считалось, что в момент чихания душа становится уязвимой, и маленькое благословение помогает защитить человека от злых духов или болезней. В деревнях севера, где виноградники обнимают склоны холмов, а время течет медленно, как река Дору между берегами, этот обычай священен, как хлеб на столе. Когда кто-то чихает, Сантинью вылетает нежно, словно ласточки весной, принося утешение и напоминание, что мы никогда не одиноки. У португальцев существует особый ритуал для серии чиханий. Когда человек чихает первый раз, ему желают Сантинью. Это уменьшительно-ласкательное от слова «санту», буквально «маленький святой». На второе чихание отвечают «сауде» — «здоровье». А на третье чихание португальцы деликатно предпочитают не замечать, словно признавая, что два благословения уже должны были подействовать. Это больше, чем простая вежливость. Это маленькое защитное заклинание, сладкое, как мед из розмарина, теплое, как шерстяное одеяло в холодные зимние ночи. А чихнувший человек обычно отвечает «Абригадо», «Спасибо», завершая этот крошечный, но такой теплый обмен добрыми пожеланиями. Потому что в сердце Португалии даже в чихании мы находим поэзию, заботу и уверенность, что всегда есть маленький святой, который присматривает за нами.